Мне так удобнее. Здравствуйте. Мне 66 лет. Из-за своего беспечного отношения, как у всех, большинство у нас вообще больше относится к казахам, мы пренебрежительно относимся к своему здоровью. И я накопила огромный букет хронических, по заключению врачей, неизлечимых болезней. Они не умещаются в перечне в одной руке. По несчастью, я в ноябре заболела гриппом, плюс ко всему. За неделю симптомы гриппа ушли, но появилась спазматическая пленка в бронхах и в легких, и она с каждым днем стала уплотняться. Не проходит. Тут уже сразу паника, как в анекдоте про Вовочку. Мама сказала, только нам сифилиса не хватает. Точно так же думаю, только мне бронхической астмы не хватало. Или симптомов ее. Я перепробовала все медикаменты, разрешающие, отхаркивающие, и вспомнила, где-то за месяц-полтора мне дали телефон и сказали про спреи. Я позвонила Амантаю, спасибо ему, он сразу пришел, дал небольшую информацию, и через 4 дня, как продукция пришла, хотите верьте, хотите нет, иншаллах дивайтайн, на 4-й день свист, который у меня вдруг образовался, он не уходил. Мало того, что я дышал, еще свист днем и ночью. Он прошел. Через 3-4 дня вот это стало мягче. И потом с неделю шла не слизь, не какая-то там зеленая, какая-то нет, просто слюновыделение обильное. И вот это все как будто лопнуло. И я стал дышать. Но у меня гипертоник, я гипертоник. И давление у меня, как у всех гипертоников, было по 200, 180, 160, для меня это якобы норма. Где-то и постоянно скорой помощи. Они поднимаются, опускаются, сами знаете, под язык. Уже бесполезно вызывать скорую помощь. Это усложнилось после инфаркта. И где-то через неделю, 2-3, не знаю, может месяца, я перестала чувствовать давление. Все врачи удивлялись, как это я могу чувствовать давление и с точностью сказать, какое у меня давление в данное время. Я его перестала чувствовать и уже запаниковала. Когда измерила давление, оказалось оно в пределах 150. Для меня это уже было хорошо. И так было нормально. Первое время оно подскакивало. Я как перестала пить лекарства. И как давление поднимается за 170, 160, 10 через 15 минут пшикал до тех пор, пока давление не снижалось до 150 хотя бы. Вот. И так шло. Я стал довольным. Ушло то чувство, которое, вот, извините, покусать по кого никто не дает, а себя жалко. Вот такое было психозное состояние от всего, потому что у меня опорно-двигательный аппарат, большие проблемы. 3 грыжи в 3 местах и сдвиг позвонка. Поэтому... И вдруг все было хорошо. Появилась вот немножко энергетическая бодрость. И вдруг в феврале, ни с того ни с сего, где-то после 10 числа, я почувствовала ужасно это. В затылке боли, измерила давление 230. Перепугалась. Быстро сразу скорую помощь под язык, который уже не знаю где. И сразу позвонила Амантаю и сказала мне быстро, нормального, у меня проблемы. Спасибо врачу Савиту, он мне позвонил и сказал, вы не рискуйте, точно так же продолжайте, не паникуйте, но скорую помощь под язык вы, пожалуйста, не выбрасывайте, так как я это не применяла. Бросила, обрадовалась. Вот. И знаете, это длилось где-то с неделю. Потом обратно нормализовалось, а где-то через месяц, где-то после 20 числа обратно пришло в норму. Потом спрей у меня кончился, витаминный, я принимал только 3. Виталик не стал, так как у энергетика гипертоником он запрещен. И я кончились витамины и решил поменять. И когда в сумке стал искать витамины, посмотрела по цвету, оказалось, я целый месяц применяла Виталик.
Поэтому у меня через неделю, наверное, вдруг резко подскочило давление 230, 200. Ну, я продолжала, я ж не знала. Организм немножко поплясал, постряхивал, потом, видать, перестал. И у меня давление стало, как ни странно, 140-150. Вот. И я после этого, дальше теперь уже принимаю 4. Давление на сегодняшний день у меня, Аллах Дивайтай, благодарю Всевышнего за это, что я приняла сведения о спреях и им пользуюсь, у меня где-то в пределах 130-140. Понимаете? Мы люди смертные и очень паникуем. Вот эти встряски, как я говорю, встряхивание, уветривание, у меня когда-то был хронический холецистит. Знаете, что такое печеночные эти колики? И вдруг у меня ни с того ни с сего так стукнуло, сидела тихо, и у меня в течение 2 суток были вот эти страшные, они говорят, это было 86-е годы, и я испугалась. Думала, ну все, оно прошло. У меня проблемы с сердцем, и вдруг 4 дня у меня вот как будто мое сердце взяли вот так в кулак, и такой хорошим мужским сжатием сжимало сердце. Вот, да, я сейчас скажу. И это тоже прошло. И вот такие встряхивания были разные и часто. На сегодняшний день я чувствую бодрость. Одна проблема давления из основных на сегодняшний день уже в норме, могу сказать. Ну а дальше посмотрим. Но самое страшное, что пришло мне в ужас, к моим маленьким, нелюбимым 110 в течение месяца приплюсовались, пришлепались 4 килограмма. И я была в ужасе. Я и так чего только не перепробовала, чтобы избавиться от этого веса, а тут еще прибавилось. На сегодняшний день, к великому сожалению, пока оно еще там.